конечно, его смотреть. Я надеюсь, что будут проведены работы соответствующие, реставрационные. Руслан Ужахов, как и все малгобекчане, свято чтит память героических предков, защищавших родину. Он один из тех, кто обратил внимание на памятник воинам-освободителям, который разрушается с каждым днем. Yere sıtoy çişiyor. Ve diyor ana toy istiyor. Ve lat dol diyor liliç ve si hal dokuz. Ve tek kuc diyor dizliş diyor. Davuk masal doğuz diyor. Ana nisi diyor ana hud doğuz diyor hamza. O diyor ana halga didi şamaz da diyor. Badar ağaç o diyor ana gezdik diyor ana Ruska sarı ham teç diyor ana. Специальный фонд diyor ki организовать diyor, не бюджета diyor. Что я ему кое мотыгis diyor, ve diyor по вершине, по этому хребту diyor, дукку diyor, и памятник diyor. Сдол diyor, он мотик, ханисия, что я так diyor. Мемориал памяти погибшим на фронтах Великой Отечественной войны с символическим названием «Лес Победы» заложен еще в 2015 году. На территории были высажены деревья в честь каждого солдата, не дожившего до наших дней. Тогда здесь и открыли этот памятник, который давно потерял свой прежний облик. Рядом с гордым джигитом в папахе раньше плечом к плечу стоял советский солдат с оружием в руках. Морозы и дожди не пощадили и его бюст. Солдат пал не от оружия, а от последствий погоды. Для малгобекчан эта земля священна. Именно в городе воинской славы более 80 лет назад в ходе оборонительной операции фашисты получили жесткий отпор. Цена той победы – жизни 120 тысяч солдат и офицеров. Этот героический подвиг навсегда останется в памяти потомков. Это благословенная земля, на которой ковалась победа в период оборонительно-наступательной операции. Здесь она... Миф о непобедимости, несокрушимости немецких войск был разрушен. Это Алхарчунская долина, вот справа Терский хребет. Вот здесь вот совершали все героические подвиги воинов рабоче-крестьянской Красной Армии и населения жителей Ингушетии. На территории Малгобека десятки памятников и мемориальных плит, посвященных Великой Победе. В администрации города ситуацию объяснили тем, что памятник не внесен в специальный реестр. В мэрии заверили, что этот объект будет полностью реконструирован с проработкой нового проекта. Сейчас вот глава уже этот вопрос поднял, глава города, значит, и мы, по всей видимости, выберем лучший вариант. Так, пока еще у нас заседания такого не было, но мы, значит, соберемся, выберем лучший вариант и установим, наверное, все-таки сделаем это новый, как он сам думает так. Я думаю, у нас получится, вот новую стелу посвященную Дню Победы мы сделаем. Уже весной на этом месте начнутся работы по преображению памятника. Планируется построить новую стелу Победы. Помимо прочего, будут высажены другие деревья, чтобы корневая система лучше прижилась. Ранее грунтовые воды привели к тому, что молодые саженцы высохли. Всю территорию оградят. Зелимхан Калоев, Султан Булгучев. Новости 24.